Послесловие. В Городовском приволье собраны самые светлые воспоминания моего детства и школьных лет. По словам Владимира Набокова, говоря о ярком личном воспоминании, мы делаем комплимент не своей памяти, но мистическому предвидению мнемозины, сохраняющей ту или иную подробность, которая может понадобиться творческому воображению. Нынешняя молодежь мало знает о том времени, в котором жили их дедушки и бабушки, мамы и папы. Время это безвозвратно кануло в лету. Стремительное течение реки времени не повернуть вспять. Но пока есть мы, в нас живут воспоминания. Я родился через 39 лет после революции и через 11 лет после войны. А когда пошел в школу со Дня Победы, прошло 18 лет, а со времени революции 46. Тогда мне казалось, что эти события произошли давным-давно, почти что в былинные времена. А сегодня, когда эта книга закончена, кажется, что было это вчера. И как никогда остро я почувствовал пронзительность строк. В морской холодной глубине все спит в спокойном, тихом сне. Один лишь миг, плеснет вода, и все исчезнет навсегда. Вторая и третья книги, что приносят нам сны под черной тучей, почти готовы. В них рассказывается о моем обучении в военно-медицинской академии в поисках жизненных смыслов. А четвертая, работа над которой уже начата, «Через тернии к звездам», посвящена периоду службы на Тихоокеанском флоте. Сперва врачом подводной лодки, а потом старшим психоневрологом флота. Уйдя в дальний творческий поход, я и не заметил, как проработал от Рождества до Рождества за письменным столом более 2000 часов. Этот спасительный труд, словно Божий лоцман, проводил меня сквозь штормы коронавирусной паники. А духовным маяком для моего литературного корабля было стихотворение Ивана Алексеевича Бунина. И цветы, и шмели, и трава, и колосья, и лазурь, и полуденный зной, срок настанет, Господь сына блудного спросит, был ли счастлив я в жизни земной. И забуду я все, вспомню только вот эти полевые пути меж колосьев и трав. И от сладостных слез не успею ответить, к милосердным коленам припав. Я искренне благодарен своим редакторам и каждому человеку, внесшему лепту в проект «Ветер радости». И если книги эти вызовут интерес, то, возможно, появятся и новые.